Всем привет, дорогие друзья, с вами Беннет, и я приветствую вас на своем лайв-канале, где я рассказываю о своей жизни, делюсь какими-то своими впечатлениями, мнениями на те или иные вопросы. С недавнего времени, когда я начал выбираться в лес на УАЗике, мне начали привлекать всякие штуки для походов и выживания. Различная амуниция, снаряжение и прочие бушкрафт-атрибуты. Все вещи и предметы походного комплекта я собираю сразу в 2 экземплярах, для себя и для сына. У каждого свой рюкзак, кружка, спальник и прочие вещи, которых целая куча, и перечислять их в этом видео нет никакого смысла. Одним из важнейших и полезнейших в походе аксессуаров я считаю огниво. Об этом предмете я как раз и хотел бы поговорить в этом видео. Это огниво я приобрел в одном из туристических магазинов специально для походного набора моего сына. Также я сразу сделал для него грубый, но удобный чехол из старого ремня. Что хорошего в огневе, когда есть спички и зажигалка, спросят многие из вас. И я вам отвечу, в чем его плюсы, как я это понял для себя. В отличие от спичек и зажигалки, огниво в значительно меньшей степени подвержено воздействию влаги. Спички, если они промокнут, вообще нельзя использовать долгое время, пока они полностью не высохнут. А чаще промокшие головки просто рассыпаются. Зажигалка после попадания влаги тоже не высекает искру, пока вы не просушите маленький кремень, извлекая который вместе с пружинкой очень легко его потерять. Огниво же достаточно просто хорошенько протереть сухим участком одежды, и оно готово к использованию. Не говоря уже о том, что ресурс стержня намного выше, чем у коробка спичек или зажигалки. Хватает его весьма надолго. Но чтобы использовать огниво, нужна некоторая сноровка. С первого раза не всегда может получиться добыть огонь, и это его единственный недостаток. И чтобы получить этот самый навык, я отправился с сыном в ближайший лес. Сам я уже имел опыт успешного использования огнива, поэтому выступлю для сына в роли учителя, хотя и далеко не опытного. Итак, принцип разведения огня очень простой. Для начала нужно собрать максимально сухую древесину и настрогать ножиком очень мелкие щепки. Лучше всего использовать для розжига бересту. С ней процесс добычи огня, по моему скромному опыту, самый легкий. Береста в изобилии присутствовала в лесу, куда мы пришли, и мы без проблем нащипали ее в нужных количествах. Далее, прежде чем высекать искру, необходимо натереть на труд, тот, что вы будете поджигать, немного стружки с магниевого стержня, из которого изготовлено огниво. Эта пыль очень хорошо искрит, практически как порох, и эта мера поможет вам разжечь огонь значительно проще, чем без предварительного натирания. Далее необходимо упереть стержень в центр кучки трута под углом примерно 45 градусов и сильными резкими движениями уверенно высечь несколько раз хорошую искру. Чаще всего у тех, кто добывает огонь подобным способом впервые, это является самой сложной частью задачи, так как неловкие резкие движения разрушают и разбрасывают в стороны кучку опилок или другого трута, который вы приготовили для розжига. Здесь как раз и нужна некоторая сноровка. У меня получилось. Посмотрим, как с этой задачей справится мой сын. Мастер-класс по разжиганию огня огнем. Как думаешь, Олег, получится? Мастер-класс показывал папа, конечно. Я не уверен, что у меня что-то получится. Он будет делать это вообще впервые. Маловато. Тихо. Вот когда ну ты видишь, что ты сыпешь туда, где нету этих. Давай, я тебе покажу еще раз. Подожди. Надо прижать. Центр, вот сюда, вот где вот все эти стружечки. Надо и сначала. Вот все достаточно. Нет. Чем больше, тем лучше. Ну, естественно. Закидать надо. И вот теми, которые потоньше. Выше стержень. Давай покажу.
Подожди, все светило. Ты слишком низко держишь стержень. В смысле? Ну вот так надежнее. Я имею в виду, что его надо вот так держать. Вот более вот так. Он упирается и можно сильнее. Что ж, первая попытка обернулась неудачей. Но здесь главное не опускать руки, ведь разведение огня этим способом — это чисто механический навык, достигаемый многократным повторением. Итак, попытка номер 2. Ну что, Олег, как ты на этот раз оцениваешь свои шансы на победу? Небольшие. Да ладно тебе победняться, сейчас все получится. Сначала не теряем. Сын снова подготавливает новую порцию бересты и терпеливо берется за дело. Я бы на твоем месте натирал бы в центр, где побольше палочек. Сейчас ты чиркнешь, и они опять отлетят в сторону. Как думаешь, этого достаточно? Конечно, достаточно. Давно было достаточно. Упирай. Ты так на весу не сможешь. Ну, это и неправильно. Упирай, да. Сильнее прижимай к огневу зажигу. Что-то в этот раз у тебя даже искры нету. Была. О! На этот раз все получилось, хоть и не быстро, и я уверен, будет получаться быстрее с каждым новым повторением. Ведь здесь нет ничего сложного, просто многократное оттачивание одинаковой последовательности действий. Что ж, как видите, здесь не было ничего сложного, и я надеюсь, это видео поможет вам освоить нехитрую механику использования огнева, значительно подняв ваш скилл выживальщика. А на этом все, ставь лайк, если понравилось видео, и, конечно, подписывайся на канал, если зашел сюда впервые. С вами был Беннет, будьте в курсе, друзья!